Decent machinery, decent services. Contact us now. Высокотемпературные центробежные вентиляторы Decient Matvet обеспечивают надежный контроль воздушного потока и температуры, что крайне важно для процессов термообработки в металлургии. Кривые производительности, включая номинальные значения статического давления и температуры, анализируются, чтобы убедиться, что вентиляторы соответствуют конкретным технологическим требованиям. Динамическая балансировка обеспечивает плавную работу и минимальные вибрации. Decient Matvet предлагает строгий контроль качества и конкурентоспособные цены, гарантируя высокое качество продукции. Decent machinery, decent services. Contact us now.